Доброго ранку, друзья! Слава Иисусу Христу! Господь благий, Господь царюя, Дуже, дуже радуем, что Бог позволяет нам быть разом с вами. Вот прямо сейчас мы находимся на берегу замечательной речки. Находимся в Чехии. И красота неописуемая. Вот мы уже несколько часов здесь находимся радуемся, благодарим Бога. На фоне всей этой красоты сердце мое и сердце Петра наполнено радостью, потому что у нас встреча с нашим другом, с нашим братом Олегом Зурабовичем. Многие из вас знают его. Два с половиной года, даже чуть больше мы не виделись. Бог нам подарил такую замечательную встречу слезы на глазах, радости в сердце, покой в душе, что Бог так благий. В первые дни войны я не думал, я не думал, что мы сможем иметь эту встречу с Ним. Но Бог подарил нам эту встречу. Мы благодарны Богу. И я мечтаю, верю и молюсь о том, что эта война закончится. И у нас будет встреча с многими из вас встретиться. К большому сожалению, мы не смогли всех увидеть в Германии, мы не смогли в разных странах Европы увидеть. Но через эту молитву, ранковую молитву, мы обращаемся к вам и просто, что вы молились о нас, о нашем городе, о Харькове. Буквально через пару дней мы уже будем в Украине. И я хочу, чтобы вы помолились, чтобы был мир в Украине, закончилось это кровопролитие, и что мы вместе могли собираться и святковать перемогу. Конечно, хочется, чтобы эту перемогу мы святковали именно в Харькове, в родном нашем городе, чтобы мы там могли построить жертвы хвалы, поблагодарить Господа, прославить Господа, поднять наши руки, восклицать громко и сказать, что Господь благий до нас, Господь добр и с радостью мы будем вспоминать все эпизоды, которые мы прошли, и в конечном итоге мы, мы видим победу. Поэтому, родные, я хотел сейчас попросить вас молиться. Возможно, сейчас вы под звуком сирен находитесь в Украине. Мы здесь в тишине, тишина неописуемая, как я уже сказал. Но я хочу, мы вместе сейчас склонили наши головы, открыли наше сердце для молитвы и помолились непосредственно за Украину и за наших воинов, которые защищают нашу землю. Дорогой Господь, в этой молитве мы вместе с Петром Миколаевичем, с Олегом Зуравовичем, мы находимся в присутствии Твоей славы, с нашими братьями, с нашими сестрами, которые подключились к этому эфиру, воздавая Тебе славу, воздавая Тебе хвалу, мы просим, любящий Бог, Прими эту молитву, прими это прошение, которое исходит из глубины нашей души, из глубины нашего сердца. Мы благодарны, что мы можем быть вместе, но в молитве мы просим, помилуй нашу землю, помилуй Украину. Нам хочется, чтобы такая тишина, которая здесь, в, в этом городе, в этой стране, также была в каждом городе Украины. В каждом селении Украины, чтобы спокойно наши дети могли гулять по городу, дышать свежим воздухом, прославлять Тебя. Поэтому мы молимся, Господь, чтобы закончилась Благодаря эта война. Нам хочется, чтобы наши воины, которые сейчас они защищают нашу землю, они могли вернуться домой к своим детям, к своим женам, к своим родителям, чтобы мы вместе могли прославлять Тебя. Поэтому в этой молитве просим защити жизнь наших ребят девчат которые находятся на передовой защитить жизни наших детей жители украины господи чтобы прекратились эти разрухи которые в наших городах в наших селах услышь нашу молитву и благослови отец во имя господа иисуса христа аминь Олег Журавович, мы хотим, чтобы ты вот обратился к нашим братьям, к нашим сестрам. Несколько слов вдохновения, ободрения, как в добрые, хорошие времена. Буквально вот я, я на днях вот кому-то, я сейчас не пытаюсь вспомнить, показывал, я вот, вот это, вот, вот, вот это санузел, видеть, это Олег Зурабович сделал. Он говорит, а кто это такой? Да говорю, он такой, Олег Зурабович рассказывал. А тебе я сейчас не помню, кому именно рассказывал. Те люди, которые не знают тебя, но ну, я рассказывал тебе, потому что тебя многие не видят, но тот вклад, который вложил в церковь Святая Троица, в здание, в служение, он остался и никогда-никогда он, никто не сотрет, пути не сможет стереть, даже он хотел много раз разрушить наш храм, но у него не получилось, потому что там грузинская рука была, Бог благословил, поэтому я, пожалуйста, несколько, да. Я всех обнимаю, всех благословляю, всем желаю мира, конечно, мирного неба. И хочу сказать, что мне очень приятно, что вы приехали. Большая радость для всей моей семьи, для детей. Время прошло, но родные люди всегда остаются родными людьми. Поэтому я желаю церкви, я желаю Украине, я желаю Харькову мира, добра радости, процветания. И братьям и сестрам хочу сказать, что любая ночь, она заканчивается. Да. Любая ночь заканчивается, и приходит день, и мы все будем вместе Аминь. в такой атмосфере Божьей, любви, понимания. Я вам всем желаю этого времени скорее, чтобы это время настало в Украине, и чтобы мы все вместе радовались, молились и славили Аминь. Господа. Спасибо вам, что вы есть, спасибо вам за ваш труд, за то, что вы делаете. Это очень ценно перед Богом. И у Бога все под контролем. Аминь. Аминь. Благословение вам. Да, дякую, да. Слава Богу, дорогие сынки. Приехавши на это место, нас Олег Зурабович привез в такие красоты, в такую тишу. Ми не змогли втриматися, щоб прямо звідси звернутися до вас, ранкову молитву, звершити разом з вами, щоб передати оцей спокій, який є тут, оцей мир, який є тут, оця Божа благодать, щоб трошки спокійніше стало і на вашому серці, і на вашій душі. Амінь, щоб ви побачили Олега Зурабовича. Ми ще бачили і Світлану, і Машу, і Оскара. І я казав Світлані, коли почув її голос, мені щось трепенулося. Я кажу: говори ще, ще говори, бо зцілюється душа. І ти так. чуєш голоси, які ти чув в мирний час. Вони в тебе не асоціюються з війною, вони асоціюються з, з тим часом, коли так, війни не було, так, коли так, ми так. жили всі разом, служили, працювали, відпочивали. І я її декілька разів повторював, Кажу, говори, говори, говори. Бо я повертаюся туди, в той довоєнний час. Бо зараз багато так. інших звуків ми чуємо звуків, так. які жах наводять на душу, смуток наводять на душу. Але ми віримо, як сказав брат Олег, що за ночу приходить світанок, яка б так. ніч не була темна і страшна. Ми довго. віримо і довга так. так. На жаль, і довга ніч затягується ця ніч. Але ми віримо, що Господь дасть перемогу амінь, амінь. і про це молимося. І де б ми не були, ось подорожуючи, від, відвідуючи наших братів і сестер, ми з кожним з них молилися за мир в Харкові, мир в Україні амінь. і мир в наших серцях. І про це також і продовжуємо молитися. Давайте звершимо молитву. Подякуємо Господу. Милосердний і святий Господь, ми дякуємо тобі дякуємо. за ці миттєвості, приємні дякуємо, зустрічі дякуємо. за братів і сестер, Господь, які зараз вони через дякуємо, війну дякуємо, розкидані по всьому лицю землі, Господь. Але ти даєш можливість, хоч на короткий дякуємо, час, побачити кожного з них, Господи, і не всіх ми навіть можемо побачити, Господи. Але ми просимо, нехай мир твій Твоя буде так, над кожним Ісусе. нашим братом і сестрою, господи, хто так, з Харкова. Хто з святої трійці, хто нас знає, Господь, нехай мир Твій і благодать так, Ісус, буде над кожним в ім'я Ісуса Христа. Благослови Господь нас, благослови, благослови сьогоднішній день. Нехай благослови. він буде благословений для кожного, хто сьогодні приєднався до нашої молитви, Господь. Благослови церкву, благослови, благослови наше Ісус. місце і благослови Господь так. наших братів і сестер, хто де знаходиться, нехай так. кожен буде під твоєю опікою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. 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 Друзі, скажемо, славитну молитву, благодать Господа, Господа нашого, Ісуса, Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа, Хай буде з нами. Амінь.